Здравствуйте, дорогие ребята! Меня зовут Светлана Иннокентьевна. Сегодня мы начнем подготовку к школьному этапу Всероссийской олимпиады школьников. А конкретно мы рассмотрим задание 6 класса. И смотрим первое задание. В коробке лежат конфеты 3 видов. Шоколадные, леденцы и мармеладные. Всего 110 конфет. Если не считать мармеладные, то в коробке 100 конфет. Если не считать шоколадные, то получится количество на 20 больше, чем количество всех конфет без леденцов. Сколько конфет каждого вида в коробке? Для начала мы с вами запишем краткую запись условия задачи. Первое предложение – это такое. В коробке лежат конфеты 3 видов. Шоколадные, мармеладные и леденцы. Всего их 110. Мы записали первое выражение. Второе предложение. Если не считать мармеладные, то шоколадные и леденцы вместе составляют 100 конфет. Из этих двух выражений вы видите, что можно легко найти количество мармеладных конфет. Это 10. Третье предложение. Если не считать шоколадные, то есть мармеладные плюс леденцы равно на количество конфет на 20 больше, чем количество всех конфет без леденцов. То есть шоколадные плюс мармеладные плюс 20. Можно зачеркнуть мармеладные, потому что они находятся слева справа. Тогда наше выражение превращается в следующее выражение. Отсюда, решая линейное уравнение, мы сможем легко найти количество шоколадных конфет. Это 40. Так как мы выразили количество леденцов, оно равно шоколадных плюс 20, то, подставляя количество шоколадных, мы найдем количество леденцов. Мы решили первую задачу. Следующее задание. Учительница хотела записать на доске пример на вычисление. Вы видите этот пример 1,5 плюс 1,15 плюс 1,25 плюс 1,4 плюс 1,5 плюс 1,6 плюс 1,75 плюс 1,85 плюс 1,95. Но случайно забыла написать одну запятую. После этого Оля вышел к доске и, верно выполнив все действия, получил в результате целое число. Какое? Посмотрим наше решение. Для начала мы вычислим сумму. Предварительно группировав числа, то у нас возьмем числа 1,5, 1,95. Группируем 1,15 и 1,85. Вот вторая. Третья группа 1,25 плюс 1,75. И четвертая группа это 1,4 плюс 1,6. Мы получили 4 группы, сумма которых равна 3. То есть 3 умножить на 4. И плюс 1,5 в сумме дадут 13,5.
Следовательно, для того, чтобы получилось целое число, запятая должна быть пропущена в числе с дробной частью. Это 0,5. То есть мы получили, что можно вместо 1,5 написать 15. Тогда 12 плюс 15 равно 27. Такое число получил Коль. Следующее задание. На острове живут рыцари, всегда говорящие правду, и лжецы, которые всегда лгут. Перед товарищеским матчем собрались 30 островитян в футболках, на которых написаны номера, произвольные на правильные числа. Каждый из них сказал: у меня футболка с нечетным номером. После этого они обменялись футболками. И каждый сказал: у меня футболка с четным номером. Сколько рыцарей участвовало в обмене? Изначально у нас рыцари, которые всегда говорят правду, и они сказали нечетные номера. То есть они сказали правду. А лжецы, они всегда лгут, поэтому у них были четные номера. Они сказали с нечетным номером. После того, как они обменяли, получается, что рыцари, у рыцарей футболки с четным номером. А так как лжецы лгут, то у них получается нечетные номера. Рыцарь мог поменяться футболкой только с лжецом. Значит, лжецов не меньше, чем рыцарей. Отметим это как первое наше выражение. Лжец мог поменяться футболкой только с рыцарем. Значит, рыцарей, количество рыцарей тоже может быть больше либо равно количеству лжецов. И мы отметим ее ры. Из первого выражения и из второго мы видим, что количество рыцарей равно количеству лжецов. А так как всего 30 островитян, то количество рыцарей 30 деленное на 2 будет равно 15. Следующее задание. Заяц и волк бегут по кругу длиной 200 метров в одном направлении со скоростями 5 метров в секунду и 3 метра в секунду. Оказалось, что расстояние между ними ровно такое же, как было 40 секунд назад. Каким может быть это расстояние? Выбор варианта ответа из множества: 40, 50, 60, 70, 80, 90. Заметим, что скорость зайца больше, чем скорость волка. То есть это означает, что заяц бежит быстрее. В этом случае у нас могут быть две ситуации. Вот она, первая ситуация, когда мы нарисуем вот такой кружочек и здесь поставим точку, в которой мог быть заяц. А волк находится впереди него. Подставим вторую точку. Расстояние между ними обозначим x. Для определенности мы решим, что они бегут по часовой стрелке.
Дальше. В этом случае заяц должен догнать и перегнать волка. И тогда он будет находиться уже здесь. Дальше. А волк в это время за 40 секунд он находится здесь. В итоге мы можем составить такое выражение. 2х плюс 3 умножить на 40, то есть скорость волка за 40 секунд. И это расстояние у нас будет равно 5 умножить на 40. То есть скорость зайца умножаем на 40 секунд. И мы получили линейное уравнение. Отсюда можем найти х. Как нашли, вы видите список записей. Вторая ситуация. Волк находится здесь, а заяц впереди него. Тогда за 40 минут волк будет находиться здесь. Расстояние между волком и зайцем первоначально было х. Затем заяц догоняет волка, и второй раз он уже делает целый круг. То есть 200 метров пробежит. Тогда наше выражение мы можем записать таким образом. Из 200 это полностью наш круг. Его расстояние, вы знаете, длина круга 200 метров. Отсюда вычитаем вот те расстояния, которые не прошел заяц, и прибавляем расстояние, которое прошел волк за 40 секунд. И все это у нас будет равно расстоянию, которое пробежал заяц. 5 умножить на 40. В итоге, прорешав вот это линейное уравнение, мы находим х. И наш выбор варианта это 40 и 50. До свидания. Всего доброго и закончили.